А Крис где? А самолеты его не достанут, блин. Окей? Ротор. Сильно, сильно. Нормально. Назад, да, я тоже так думаю, да. Нету места разбежаться даже. Ох, блин. Смотри, что, а?
зараза, а? Почему так закручивает сразу? Давай. Блять, как-то вот так, что ли, да? Пробуем? Да я не понимаю, блядь. Ветер стихает, да, или что? Ветер стихает. Чё? Блядь, он то сбоку, то оттуда. Туда? Держать на это, ну я понял. Держать. Я понял себе. Я понял. Пораньше реагировать или наоборот, блядь? Я просто ветер не пойму, откуда дует, блядь. Я... Да нормально. А? До дерева?
попробую сейчас. Опа. Я не понял. Отцепляться мне, да? Так что он, сука, хорош. Пизда параплану, блядь. Я отцепил. Вниз. Нормально.